Я сделал логотипы. Это первый логотип нашей команды. Это второй логотип. Это логотип Финюса. Вариант 1. И второй логотип Финюса. Вариант 2. Логотип Хатабича. Английская версия. Славянская версия. И логотип блюдоносца. Звезда Давида, внутри которой двенадцатиугольная звездочка из двух звезд Давида. И логотип Пупангила. Один, два и три. Самая жесткая переворачиваю. А нет, да, переворачиваем. Ага, буррито. Перчиковые глазки. Штырьмен и Кавунем. Симкимен. Диван Алексей. Видите букву А? Я нет. А вы? Вы да. Логотип Бокарова Помидора. Логотип Ариана. Логотип Чихишота. Это отсылка к Робину. Вот почти такой же логотип. Логотип Данилусу. логотип геморрой мэна это шестиугольная звездочка если это логотип Сергея Петровича и Гуся Пети И очень такой, ну ладно. логотип Рекла. блин вам хорошо видно? Надо рассмотрите потом логотип упорика и логотип белки. И список наших героев. Ну или тех логотипов, которые я и сделал. Ну и все. Хватит. В основном вдохновение приходит ночью. Поэтому ждите. Я нарисую композицию Дивана Алексея.